Новый влог, самый первый, вот, и я сейчас на море. Я уже чуть-чуть искупнулась, вот, у меня мокрый купальник, мы уже все искупнулись, но вода -100, она нереально холодная, как жидкий азот. Но мы все равно купаемся, вот, это влог про море, вот, купаемся мы на море. Вот, это у меня обычная камера, у меня еще подводную камеру, она еще на почте. Вот, она еще не пришла. Вот, песочек тут очень классный, смотрите. Вот, песочек очень классный, поэтому тут очень круто, а? Вот, солнышко на ладошке. Я не вижу солнышко, ладно. Вот, у меня теперь весь песок. Что? Вот я на море с бабушкой и с дедушкой. Вот море очень холодное, очень. Песочек тепленький. Вот. Сейчас, наверное, будем закапываться. Давайте. Как мне закопаться? Давайте закапываться. Я не буду закапываться, потому что песок тут чуть-чуть мерзкий. Ну и поедем потом? Да, потом, когда поедем. Моя бабушка во вторник приезжает, 15 августа. Вот тогда я и буду закапываться. Вот, море очень холодненькое сейчас. Я демонстрирую. Хотя нет, оно очень холодное. Я даже не хочу демонстрировать. Вот, это моя бабушка. Привет. Она вообще боится воды, потому что вода очень холодная, и вообще туда не хочется идти. Вот. Это весь пляж, давайте. Это весь пляж, вот. Мы сюда приехали на машине, это недалеко, не за городом, но за городом прикольно было. И веселее, и вода чистее. И теплее. Вот. Я маску не взяла, потому что у меня просто... Я уже все собрала. Все вещи собрала. Вот я живу в Алмате, если вы скажете, почему нету влогов на море, потому что я не в Актау живу, я на море живу. Вот. Я в Алмате живу, и все влоги будут сниматься у нас теперь в бассейне. И иногда на море, потому что мы очень часто ездим за границу. Там в Турцию, в Дубай. В этом году в Таиланд поедем. То есть в 2018 году в Таиланд поедем. Следующим летом уже. Бюрца, Алажеса. Вот все больше и больше детей приходит. И когда они все приходят, очень смешно. У них реакция на воду вот такая. Поэтому... Я только загораю, ну и купаюсь тоже. Вот такие у нас дела, мы купаемся. Так, мы стоим, загораем. Мы стоим, загораем, потому что я не загораю, я стою и сушусь. Потому что я все равно сейчас нырну, так что... Нет, я больше не пойду в воду, просто я вся мокрая, а я еще позагорать хочу. Я сейчас как-нибудь лягу, буду загорать. Ну так что и загорай. Нет, я лягу, а потом... Ой, тут голуби такие страшные. Одна голубь у него вот так вот пролетела. Вся жизнь перед глазами пролетела. Вот. Я потом загорать буду, лягу, буду загорать. Вот. Песок тут очень такой, знаете, мягкий, сыпучий. Вот, нет. Вот, тут очень прямо классненько. Вот. Ну, когда я уже буду ложиться, встретимся так. Я уже легла, смотрите, ой, как классно. Да, лежать очень классно и загорать. Вон солнышко. Вот, у нас, не представляю,
У нас сейчас 6, ну уже 7, и вот такое солнце, вот. Вообще классно. Я буду лежать и спать. И с вами говорить. Смотрите, песочек. Какой он посыпучий. Моя сотка вся в песке. Знаете? Моя сотка и камера. Камера вся в песке. Так, сейчас. Все. А теперь нет. Очень классно, песочек. Сейчас я вам песочек сделаю. Подождите. Смотрите, сейчас, извините. Вот. Чувствуйте себя в раю. Вот. Песочек. Вот и песочек. Вот вам весь и песок. Ну вот. Ну ладно, мы будем уже уходить домой, потому что солнце уже уходит. А просто так. Так что всем пока-пока. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки. Пока-пока.